Мелвилл Дэвисон Пост, сыщик секретной службы. Глава 4. Секретный агент. Опыт, который Муни получил во время последнего налета, подтолкнул его к плану куда более дерзкому, чем все его прошлые авантюры. Когда сообщники принялись осматривать свертки, которые Муни достал из сейфа скорого поезда, а Вайт так ловко унес благодаря трюку с подменой чемодана, их ждало глубокое разочарование. То, что они приняли за наличные деньги, на самом деле оказалось облигациями промышленной корпорации, которые пересылали запечатанным экспрессом. Продать эти облигации было невозможно, так как они были именными. Муни надеялся получить за них хотя бы какой-то выкуп. Мне кажется, он даже связывался по этому поводу со скупщиком краденого в одном из восточных городов. Из-за этой неудачи Муни твердо решил придумать такой план, который позволил бы ему без лишней спешки осматривать запечатанные грузы прямо в вагоне, прежде чем выносить их наружу. Муни всегда терпеть не мог, когда приходилось убегать, сломя голову, не успев даже перебрать добычу. Движимый этой целью, он задумал ограбление настолько дерзкое, что оно никогда не пришло бы в голову человеку с менее железной уверенностью в себе. Я посчитал правильным не называть здесь имя городка, чтобы не указывать на людей, которые не должны нести ответственность за то, что попались на удочку хитроумного плана Муни. Мы не стали использовать никакого грима или маскировки. Единственное, и Муни, и Вайт были очень прилично одеты. У Вайта с собой был маленький телеграфный аппарат в картонной коробке, а у Муни — один из тех кожаных саквояжей на ремне, с какими иногда ходят врачи. Мы с Муни поехали прямо в город, а Вайт сошел с поезда чуть раньше, к востоку от этого места. Было около 6 часов вечера, когда мы с Муни прибыли на место. От железнодорожной станции мы направились прямиком к офису шерифа, который находился в полуподвальном этаже здания суда. На это указывали черные буквы, нарисованные на окне. Мы спустились в полуподвал, вошли в кабинет и спросили шерифа. За длинным деревянным столом сидела девушка и выписывала квитанции по уплате налогов. Она сказала, что шериф в соседней комнате, встала и открыла нам дверь. Мы вошли. Шериф оказался невысоким рыжеволосым человеком. Он поднял глаза при нашем появлении и быстро перевернул телеграмму, которую, судя по всему, только что распечатал и которая лежала перед ним на столе. Муни сразу же обратился к нему. «Моя фамилия Джарвис», — произнес он. «Я из секретной службы Соединенных Штатов. Полагаю, министерство известило вас о том, что сегодня вечером я буду у вас». Услышав это, коротышка прямо подпрыгнул на месте. «Ах, да!» — воскликнул он. «Я как раз только что получил телеграмму. Садитесь, пожалуйста». Он пододвинул телеграмму по столу в сторону Муни, обошел нас и прикрыл дверь. Я видел, как Муни улыбнулся, читая этот текст. В бланке значилось, что сообщение отправлено из Вашингтона. Оно извещало шерифа, что сегодня во второй половине дня к нему заглянет агент секретной службы Соединенных Штатов. В тексте было указано и имя агента, инспектор Джарвис. Шерифа просили сохранять это послание в строжайшей тайне и во всем подчиняться распоряжениям агента. Внизу стояла подпись Министерства юстиции. Эту телеграмму Муни сам сочинил еще в поезде, а Вайт должен был отправить ее, подключившись напрямую к срезанному проводу линии связи. Конечно, Муни мог бы выдать себя за сотрудника секретной службы и без этого. Но было куда безопаснее, если бы перед его появлением шериф получил официальную депешу из Вашингтона. Муни был уверен, что обычный полицейский в глухой провинции безоговорочно поверит такой телеграмме, и ему даже в голову не придет ее проверять. Собственно, так оно и случилось.
Вся эта процедура в точности совпадала с тем, как, по мнению шерифа, должно было действовать правительство, если бы ему понадобилась его помощь. Оно непременно прислало бы телеграмму прямо на его имя, указав фамилию агента и точное время его прибытия. Когда шериф закрыл дверь и вернулся к столу, Муни сразу же перешел к объяснениям. Он заявил, что правительство располагает сведениями о банде железнодорожных грабителей, орудующей в этих краях. По его словам, налетчики планируют остановить и ограбить экспресс, который пойдет на запад по этой линии сегодня ночью в 1:30. Нападение должно произойти у угольной эстакады к западу от города, где паровоз обычно делает остановку. Муни добавил, что ручаться за эти сведения на 100% нельзя, подобные источники информации редко бывают абсолютно надежными, но, тем не менее, есть весьма веские основания полагать, что попытка ограбления все же состоится. Он подчеркнул, что Министерство юстиции чрезвычайно заинтересовано в том, чтобы окружить и взять этих бандитов, которым до сих пор удавалось уходить от погони. План уже разработан, и Муни намерен осуществить его с помощью шерифа. Затем он подробно изложил суть дела. Муни объяснил, что главной целью грабителей станет почтово-багажный вагон. При этом он настоятельно просил, чтобы ни сам шериф, ни его люди не вмешивались в задержание преступников. Неподготовленные люди в таком деле принесут мало пользы, а привлечение гражданских обычно заканчивается чьей-нибудь гибелью. Сам он задействует 2 агентов секретной службы. При этих словах Муни указал на меня и добавил, что 2-й агент прибудет на полуночном экспрессе, как раз на том поезде, который и собираются грабить. От шерифа же требовалось пойти вместе с ним к поезду. Нужно было внушить кондуктору и всей поездной бригаде, что Министерство юстиции крайне заинтересовано в поимке бандитов, которые могут напасть на поезд у угольной эстакады. Железнодорожники должны были четко осознать, необходимо до единого слова выполнять инструкции, которые секретная служба подготовила для этой операции. Муни добавил, что будет признателен, если шериф возьмет под охрану сопровождающего почтового вагона и оставит свои силы в резерве, чтобы прийти на выручку агентам секретной службы, если вдруг что-то пойдет не так. Он также отметил, что сведения министерства могут оказаться неточными, или же налетчики по какой-то причине передумают нападать именно в эту ночь. В таком случае крайне важно, чтобы абсолютно каждый шаг в этом деле оставался в строжайшем секрете. Если информация просочится наружу или попадет в газеты, банда узнает о ловушке, которую Министерство юстиции приготовило для их поимки. Было уже около 7 часов вечера. Муни сказал, что отправится в гостиницу, поужинает и поспит до прихода поезда. Он попросил шерифа зайти за ним в отель примерно за полчаса до прибытия экспресса. Вот, в сущности, и весь разговор Муни с шерифом. Наш предводитель держался уверенно и довольно резко, как человек, привыкший к тому, что его приказания выполняются беспрекословно, а сами распоряжения всегда точны и бьют в самую цель. Шериф пообещал исполнить все указания в точности так, как требовалось, после чего мы покинули его кабинет и направились в гостиницу. Мы поужинали, а затем поднялись к себе в номер. Внешне я, пожалуй, оставался вполне спокоен, но внутри у меня буквально каждая жилка дрожала от напряжения. В комнате стояли 2 кровати. Муни посоветовал мне лечь поспать, так как нам совершенно точно придется бодрствовать всю ночь. Для меня сон был просто немыслим. А вот мой удивительный спутник растянулся на кровати и спустя пару минут уже крепко спал. Он беспробудно спал до самого того момента, пока в дверь не постучал шериф. Я долго сидел у окна, разглядывая маленький городок и холмы за ним, пока окончательно не стемнело. После этого я лег на одну из кроватей, но уснуть так и не смог.
До этого момента я не до конца понимал замысел Муни. Я видел, как в поезде он что-то писал и передавал Вайту, и знал, что у Вайта есть телеграфный аппарат, но остальные детали оставались для меня загадкой. Теперь начало этой авантюры прояснилось. Однако я все еще не мог вообразить, что именно Муни собирается делать дальше. Шериф пришел за нами примерно в 11:30 ночи, и мы вместе отправились на железнодорожную станцию. Наш спутник держался очень таинственно. Важность дела, в котором ему предложили поучаствовать, сильно на него подействовала. Он остро чувствовал груз ответственности и собственную значимость. Само правительство призвало его на помощь в одной из тех секретных операций, о которых он раньше только догадывался, и теперь, на пороге этой авантюры, он не мог полностью скрыть своего волнения. До станции было совсем близко, но шериф все равно нанял экипаж с темнокожим кучером, чтобы довести нас. Когда поезд подошел к платформе, шериф сразу же отправился искать кондуктора. Минуту спустя началось весьма необычное совещание. Шериф представил Муни кондуктору и показал ему телеграмму от Министерства юстиции. Муни не дал кондуктору времени на лишние размышления. Он сразу заявил, что операцию необходимо держать в строжайшей тайне. Ведь если она сорвется, правительство, возможно, захочет повторить ее в другом месте. Муни объяснил кондуктору то же самое, что уже говорил шерифу: секретная служба не уверена в своих сведениях на 100%, и вся эта затея носит скорее предупредительный характер. Тем не менее, нельзя упускать ни одной детали, способной обеспечить успех. Он подчеркнул, что о планах должно знать как можно меньше людей. Поезд обязан идти строго по расписанию, и ни один служащий на станции не должен догадаться о происходящем. Само собой, пассажирам поезда тоже ничего знать не полагалось. Стоянка на этой станции была совсем короткой, и Муни поторопил всех пройти в вагон. Вайт, который приехал именно на этом поезде, теперь присоединился к нам, и Муни изложил кондуктору дальнейший порядок действий. План министерства заключался в том, чтобы схватить бандитов прямо в тот момент, когда они попытаются остановить поезд у угольной эстакады. Он отметил, что налетчики обязательно ворвутся в почтово-багажный вагон, ведь их цель — именно запечатанный ценный груз. Муни объявил, что он и двое его людей возьмут этот вагон под свой контроль, а местный почтовый агент должен перейти в хвост поезда и оставаться там вместе с шерифом в качестве резерва. В таком сложном деле Муни предпочитал полагаться только на подготовленных сотрудников секретной службы, привыкших к подобным переделкам. Он добавил, что от обычного почтового служащего или других необученных людей помощи не будет, более того, они могут только помешать. Как только поезд тронулся и покинул станцию, вся наша группа направилась вперед, к почтово-багажному вагону. Шериф и кондуктор объяснили суть дела почтовому агенту и представили ему Муни. Как ни странно, этот служащий удивился меньше остальных. Он прекрасно знал об ограблениях поездов, которые происходили по всей стране, и, по правде говоря, сам со дня на день ждал чего-то подобного. На его сейфе лежал короткий помповый дробовик, а в кармане находился огромный револьвер системы Кольт. После этого Муни взял все руководство в свои руки, больше ни с кем не советуясь. Он велел почтовому агенту отправляться вместе с шерифом в хвост поезда. Им запрещалось предпринимать какие-либо действия, пока они не получат условный сигнал от Муни. Таков был план, и Муни немедленно приступил к его выполнению. Однако перед тем, как почтовый агент покинул вагон, Муни сообщил ему, что должен положить в сейф пакет с меченными купюрами. Он пояснил, что в случае непредвиденной случайности бандиты могут взять верх при нападении на поезд. Если это произойдет, пакет с меченными банкнотами поможет выследить их и выйти на их след.
Он добавил, что Министерство юстиции ввело эту меру предосторожности как обязательную для всех подобных случаев. Муни достал запечатанный конверт из плотной коричневой бумаги, скрепленный сургучными печатями, и протянул его почтовому агенту. Тот присел перед сейфом, быстро открыл его, положил конверт к остальным пакетам, после чего захлопнул дверцу и запер ее. Благодаря этой уловке Муни узнал комбинацию цифр от сейфа. Он стоял вплотную к почтовому агенту и наклонился с конвертом в руке, готовый вложить его, как только откроется дверца. Это позволило ему в точности разглядеть, в какие стороны и на какие деления поворачивался диск замка. Для человека с навыками этого удивительного мошенника одного взгляда было более чем достаточно. Когда агент распахнул дверцу, Муни уже до единой цифры знал секретный код. Теперь служащий покинул вагон. Муни запер дверь изнутри и без лишней спешки принялся за дело. Ранее он уверял шерифа, будто в его небольшом кожаном саквояже лежат наручники и оружие для оперативников. Но на самом деле там находились совершенно иные предметы. Он открыл саквояж и уселся перед сейфом. В сумке лежали сверла, которые Муни планировал пустить в ход, если бы сейф оказался оборудован современным кодовым замком с часовым механизмом. Но в данном случае эти инструменты не понадобились. Кроме них там лежали огарок сальной свечи, тюбик жидкого клея и стопка газет. Муни без малейшего труда открыл сейф, ведь он получил комбинацию замка прямо из рук почтового агента. Внутри лежало несколько запечатанных упаковок в больших конвертах. Эти конверты были не просто заклеены, но еще и скреплены сургучом. Муни вытащил их все до единого. Он зажег свечу и принялся осторожно держать сургучные печати над самым пламенем, пока они не размякли настолько, что под них можно было подсунуть лезвие ножа. Когда сургучные печати на всех пакетах размягчились и были аккуратно поддеты без повреждений, он вскрыл конверты, плавно ведя кончиком карандаша под их клапанами. Таких конвертов оказалось довольно много, и все они были адресованы одному банку. Но когда сообщники принялись вытаскивать новенькие купюры, их ждало полное изумление, все деньги оказались мелкими. Вся сумма состояла исключительно из $1 и $2 банкнот. Во всей партии не нашлось ни одной купюры более крупного номинала. Вполне возможно, что наводчики, если банда действовала по наводке, знали о перевозке денег этим поездом, но не имели понятия об их ценности. Скорее всего, они оценили размер куша исключительно по объему посылки. Увидев огромную пачку запечатанных конвертов, мы все решили, что нам наконец-то достался тот самый грандиозный куш, о котором мы всегда мечтали. Но хотя объем бумажных денег был внушительным, их реальная стоимость оказалась ничтожной, в лучшем случае не больше 1000 или $1500. Муни яростно ругался, пока из пакетов продолжали сыпаться мелкие купюры. Но отступать было поздно, оставалось только доводить дело до конца. И он выполнил свой план до мельчайших деталей, именно так, как и задумывал. Муни вытащил все деньги из конвертов и переложил их в свой саквояж. После этого он набил конверты газетами, чтобы вернуть им прежний объем. Газет на все пакеты не хватило, и мы принялись шарить по всему вагону в поисках хоть чего-нибудь подходящего для этой цели. Когда конверты набили бумагой так, что по объему они стали неотличимы от прежних, Муни смазал клеем клапаны и прижал на место сургучные печати. Теперь все упаковки выглядели точно так же, как и в тот момент, когда их достали из сейфа. Печати не были повреждены, ведь их хорошенько размягчили над пламенем сальной свечи перед тем, как снять, а потому они легко приклеились обратно. Все это было проделано с величайшей осторожностью.
Ни один человек в мире не смог бы догадаться, что к пакетам вообще кто-то прикасался. Муни запомнил точное расположение каждой пачки в сейфе и вернул их строго на свои места. Конверт, который он дал почтовому агенту для маскировки, он также положил именно туда, куда его засунул служащий. Времени у Муни было предостаточно, поэтому он действовал без всякой спешки. Со всем этим было покончено как раз к тому моменту, когда поезд подошел к угольной эстакаде. Муни захлопнул сейф. Поезд остановился для погрузки угля, а затем двинулся дальше. Шериф, перенервничавший кондуктор и вооруженный почтовый агент тщетно прождали условного сигнала, который должен был призвать их к отчаянной схватке с бандитами. Как только поезд набрал ход, Муни открыл дверь почтового вагона и отправил меня назад, чтобы позвать кондуктора и его спутников. Они явились незамедлительно, и Муни разыграл финальную сцену своей комедии. Он заявил собравшимся, что сведения министерства о налете возле этой эстакады, скорее всего, были умышленной дезинформацией. В таких делах никогда нельзя знать наверняка, каков истинный план преступников. Подобные слухи могли подбросить министерству специально, чтобы заставить его искать грабителей подальше от того места, где они на самом деле задумали провернуть свое темное дело. Он приказал всем, ссылаясь на распоряжение Министерства юстиции, не пророниться об этом деле ни единым словом. Их строго предупредили, чтобы они ни при каких обстоятельствах ничего не рассказывали, даже если начнется следствие по поводу ограбления, совершенного где-то в другом месте. Секретная служба Соединенных Штатов применила на этом поезде проверенную схему, на которую всегда полагалась, и эта схема ни в коем случае не должна стать достоянием общественности. Наглость и уверенность этого человека просто не знали границ. Закончив речь, он попросил почтового агента вернуть ему тот самый подставный пакет с меченными купюрами, который давал для закладки в сейф. Любой другой человек на его месте побоялся бы лишний раз открывать сейф. Он либо забрал бы этот фальшивый конверт сразу, вместе с настоящими деньгами, либо просто оставил бы его внутри. Но только не Муни. Он решил выполнить каждую деталь этой операции с безупречной точностью и аккуратностью, и не собирался оставлять незавершенным ни один пункт своего плана. Почтовый агент открыл сейф, достал конверт, передал его Муни и снова запер замок. А на следующей станции мы обменялись со всеми крепкими рукопожатиями и сошли с поезда. Там мы сели на прямой экспресс, шедший на восток. Мы успешно провернули дело, которое я и тогда считал, и сейчас считаю преступной авантюрой непревзойденной дерзости. Все прошло настолько гладко, что мы больше никогда и ничего об этом не слышали. Насколько мне удалось выяснить, ни одна строчка об этом происшествии так никогда и не появилась в газетах, и все случившееся осталось шито-крыто. Разумеется, кража обнаружилась сразу же, как только пакеты с деньгами доставили в банк. Но никто так и не смог понять, где именно было совершено это ограбление, на месте отправки, где-то в пути по железнодорожной линии или уже там, где посылки передавали банку. Весьма вероятно, что ни шериф, ни кто-либо из поездной бригады так никогда и не обмолвился о правительственном агенте, который взял под свой контроль почтово-багажный вагон в ту ночь. У них просто не было причин делиться этой информацией. Разве это не было операцией секретной службы Соединенных Штатов? И разве их не предупреждали о строжайшем молчании? Мелвилл Дэвисон Пост. Агент секретной службы Уокер. Глава 5. Большой куш. Стояла мягкая октябрьская ночь, в воздухе едва угадывалось дыхание заморозков. Серое от звезд небо и бескрайняя, глубокая тишина. В лесу, у костра из толстых древесных сучьев,
расположились трое. Это был горный край, предгорье Апалачей, уходящее на запад, к реке Огайо. Повсюду, куда ни кинь взгляд, высились поросшие лесом холмы, суровые отроги Великого Хребта, сбегающие к западным равнинам. По какой-то неведомой мне причине Муни был твердо уверен, что наконец-то выследил тот самый поезд с сокровищами, который искал всю свою жизнь. Как я уже упоминал в этом рассказе, мне не было известно, какими источниками информации пользовался этот человек, но, думаю, у него были точные сведения о характере груза. Так или иначе, он не сомневался, что на этот раз ему предстоит сорвать, как он выражался, большой куш. В эти края мы прибыли вместе. Высадились в городке примерно в 50 милях от того места, где сейчас лежали у костра. Из этого города каждый из нас поехал своим поездом до станций, расположенных в стороне того участка, где Муни задумал устроить налет. Я доехал до самой дальней станции на этой линии. Муни и Уайт сошли на двух других и пошли пешком вдоль путей, пока не встретили меня. В конце концов мы вышли к водонапорной башне в горах. Именно здесь Муни и решил перехватить экспресс сообщением Нью-Йорк-Сент-Луис. Он знал об этом поезде все. Знал, что тот делает обязательную остановку у водонапорной башни строго по расписанию, и отлично знал, что именно находится в вагонах в эту самую ночь. Сначала мы прошли примерно 1,5 мили к востоку от башни, туда, где с гор сбегал небольшой ручей. Поднявшись вверх по течению примерно на 1/4 мили вглубь леса, мы и развели костер. В полночь мы поднялись и по руслу ручья спустились обратно к железной дороге. Здесь наши пути разошлись. Уайту предстояло пройти около 2 миль на запад вдоль полотна, а мы с Муни устроились в густой тени водонапорной башни. Едва мы успели укрыться в темноте, как я услышал поезд. Он был еще далеко, глухой, низкий гул в горах. Но вдруг состав с грохотом вылетел из горного ущелья и замер у башни. Заправка водой заняла всего несколько мгновений. Как только поезд тронулся, мы с Муни скользнули из глубокой тени и на ходу запрыгнули на заднюю площадку тендера, вагона с углем. Мы быстро перелезли вперед, спускаясь к кабине машиниста. И тут со мной чуть не случилось несчастье. В темноте я ухватился за металлический предмет, приняв его за поручень. Это оказался скребок, которым пользовался кочегар, и он был раскален до красна. Я сильно обжег ладонь и невольно вскрикнул от боли. Кочегар и машинист тут же обернулись в нашу сторону. Но перед ними уже стоял Муни в черной маске и с пистолетом в руке. Я быстро взял себя в руки и встал рядом с ним, тоже в маске и с оружием. Это была маска старого образца, которую придумал сам Муни. Она крепилась к тулье изнутри шляпы и была подбита дробью, чтобы плотно прилегать к лицу. Люди в кабине не оказали никакого сопротивления. Кочегар просто стоял с открытым ртом, похожий на ребенка, увидевшего привидение. Машинист же сохранял некоторое самообладание. «Не стреляйте», — сказал он. «Что нужно делать?» Муни приказал машинисту остановить поезд напротив костра, который тот увидит по правой стороне пути примерно в миле впереди. Чувствуя дуло пистолета у своего виска, машинист не стал медлить с исполнением приказа. Муни заранее велел Уайту развести костер у путей, как только тот доберется до места в 2 милях к западу. Уайт предлагал использовать для этой цели сигнальный фонарь, считая, что так будет надежнее. Однако Муни возразил, всегда оставалась вероятность, что мимо пойдет ремонтный состав или какой-нибудь спецпоезд. В таком случае человек с фонарем остановил бы не тот состав. Если же развести в лесу обычный костер, то проходящий поезд не обратит на него никакого внимания, приняв за банальную стоянку бродяг.
Уайт подчинился его приказу, и вскоре наш состав затормозил у костра. Муни оставил меня охранять машиниста, а сам, ведя перед собой кочегара, направился вдоль поезда. Он заставил кочегара расцепить состав сразу за почтовым вагоном. Я стоял в дверях кабины, держа машиниста на мушке. Я понял, когда состав разделили, как велел мне Муни, приказал машинисту протянуть вперед на 50 ярдов и остановиться. После того, как почтовый вагон был отцеплен, Муни отправил кочегара назад, к оставшейся части поезда, а сам пошел вперед и присоединился к Уайту. Вдвоем они вывели клерков из почтового вагона. Выбрав старшего сопровождающего, они отправили остальных почтовых служащих в хвост поезда. В этом отношении к людям проявилась своеобразная забота Муни. В воздухе уже чувствовался мороз, и он велел им надеть пальто, прежде чем выходить в холодную ночь. Когда люди ушли к хвостовой части поезда, Муни, Уайт и старший клерк поднялись в почтовый вагон, после чего подали машинисту знак двигаться вперед. Я понял этот сигнал, и когда машинист не отреагировал, прикрикнул на него как можно грубее. «Пошел вперед, пока тебя не остановят воздушным сигналом». Он без лишних слов тронул поезд с места, а когда раздался свисток пневматического тормоза, затормозил. Здесь Муни оставил Уайта в вагоне наедине с клерком, а сам спустился на землю, чтобы следить, не приближается ли кто-нибудь. Позже я в точности узнал, что произошло в том вагоне. Клерк попытался было возразить, но Муни окликнул его из темноты перед открытой дверью. «Друг, ты сейчас наступаешь на спусковой крючок». На этом любые колебания закончились. Мужчина тут же указал на нужные почтовые мешки. Уайт перерезал ремни и вывалил содержимое на пол. Он обнаружил множество надежно запечатанных упаковок, которые, как подсказывал ему опыт, были набиты деньгами. Надорвав уголки нескольких пачек, он увидел, что это банковские банкноты. Он окликнул Муни, который к этому времени подошел к дверям вагона. Уайт был поражен. Он понял, что они наконец-то нашли тот самый долгожданный, огромный куш. Они выбрали один из легких почтовых мешков и переложили упаковки туда. Затем Муни прошел вперед к локомотиву. Уайт отправил почтового клерка обратно по путям, а Муни взял управление машинистом на себя. Он заставил его проехать по путям еще примерно полмили, после чего остановил поезд и высадил машиниста. Около мили он сам вел локомотив, а затем снова затормозил. Мы с Уайтом вышли с поезда, а Муни приоткрыл рукоятку дросселя ровно настолько, чтобы паровоз медленно двинулся вперед и остановился сам еще через милю или две. После этого он спрыгнул на землю и присоединился к нам. Он не стал открывать дроссель сильнее, так как понимал, на извилистой горной дороге поезд на крутых поворотах мог сойти с рельсов. Его правилом было никогда не причинять лишнего ущерба. Он не хотел разбивать этот состав или подвергать опасности крушения любой другой поезд, идущий в ночи. Мы натерли обувь скипидаром, чтобы сбить со следа собак, и двинулись по прямой линии на северо-запад, в сторону города на реке Огайо. Мы шли всю ночь. С наступлением рассвета остановились и укрылись в горах. Здесь Муни и Уайт открыли почтовый мешок и принялись изучать пачки с деньгами. В их руках оказалось 101 тысяча долларов в банковских банкнотах. Однако купюры выглядели совсем не так, как те, что люди привыкли видеть в обиходе. Банкноты были напечатаны на больших листах и еще не подписаны. Именно в таком виде казначейство Соединенных Штатов обычно рассылает валюту в национальные банки. Это открытие, казалось, ничуть не смутило Муни, но повергло Уайта в полное отчаяние. Долгое время Муни молчал.
Наконец он отвел Уайта в сторону и о чем-то с ним переговорил, после чего они вернулись ко мне. Он показал мне листы с банкнотами и объяснил, что в таком виде использовать их невозможно. На них не хватало подписи руководства банков, и любая попытка сбыть такие деньги привела бы к немедленному аресту. Тогда они решили спрятать добычу и двигаться дальше. Нужно было найти место, защищенное от дождя. С этой целью они осмотрелись в поисках дуплистого дерева. В конце концов, на поросшем лесом гребне холма они наткнулись на каштан. Они засунули почтовый мешок в дупло этого дерева, зайдясь повыше и заклинив его поплотнее, чтобы он не упал вниз. Затем они искусно забросали дупло листьями и обломками веток, тщательно уничтожив все следы своей работы. Мы продолжили путь. Днем мы спали в листве, укрывшись в поваленных кронах деревьев или прячась за бревнами, а шли исключительно по ночам. Это было долгое и изнурительное путешествие. Провизии у нас оставалось на 3 дня. С собой у нас были компас, фонарики и карта, но идти в темноте по гребням холмов, через овраги и сквозь густые заросли в долинах было невероятно тяжело. Наконец мы вышли к окраинам города на реке Огайо. Здесь Муни протянул мне $500 и велел возвращаться в цирк, назвав город, до которого мне нужно было купить билет на станции. Больше я никогда не видел ни одного из этих двоих. Но позже я узнал, что с ними произошло. У этих людей вовсе не было намерения бросать целое состояние в неподписанных банкнотах. Они забрали деньги уже после того, как я уехал. Уайт отправился в город и купил в ломбарде большой дорожный чемодан. Они сложили туда листы с купюрами и сдали его в багаж до одного из городов на юго-западе. Но перед этим Муни внимательно изучил банкноты и переписал названия национальных банков, которым они предназначались. После этого они вдвоем совершили довольно продолжительное турне. Они объехали города, где располагались эти национальные банки, и раздобыли там подлинные купюры, выпущенные этими учреждениями. Так в их распоряжении оказались образцы подписей, которые требовалось нанести на их собственные деньги. Муни показал Уайту, как скопировать подписи на купюры. Для этого он использовал простой и весьма остроумный способ. Он клал банкноту, с которой хотел снять подпись, на кусок стекла размером примерно 3 на 6 дюймов. Затем брал картонную коробку, прорезал в ней отверстие чуть больше длины и ширины подписи и накрывал это отверстие стеклом с лежащей на нем купюрой. Сверху на стекло он помещал лист белой бумаги, а внутрь коробки ставил мощную лампу. После этого перевести нужную подпись на белую бумагу не составляло никакого труда. Затем по этому рисунку они изготавливали резиновый штамп. Сначала делали стальное клише с переведенной подписи, а уже по нему сам штамп. После этого они разрезали листы, проставляли на купюрах нужные подписи, поделили деньги и разошлись в разные стороны. Похоже, эти двое не сошлись во мнениях относительно риска, связанного с использованием этих денег. Каждый остался при своем суждении. Сходились они лишь в одном: сорвав свой большой куш, они навсегда покончили с подобными преступными авантюрами. С налетами на поезда было покончено. У каждого из них теперь было на руках примерно по $50 000 наличными. После раздела добычи Муни последовал старому проверенному плану и доверил свою долю дорожному чемодану. Он сдал его в багаж до следующего пункта, расположенного еще дальше на юго-западе, в то время как Уайт остался там, где находился. Сейчас я расскажу вам, что произошло с Уайтом. Это дерзкое ограбление, повлекшее за собой потерю огромной партии банковских банкнот казначейства, вызвало невероятный переполох в стране. В 2 часа ночи в день налета кондуктор, руководивший этим поездом,
сообщил из первого же телеграфного отделения, до которого смог добраться, что его состав был остановлен в 1 миле к западу от этого пункта. Нападавшие были в масках. Они заставили всех членов бригады, за исключением старшего почтового клерка и машиниста, покинуть состав, отцепили почтовый вагон от остальной части поезда и угнали его вместе с локомотивом на запад. Старший клерк вернулся в 3 часа утра и доложил, что грабители остановились и заставили его вместе с машинистом сойти на землю. После этого они угнали локомотив и вагон еще дальше на запад. В те же 3 часа утра машинист сообщил, что пешком направляется на запад в поисках своего паровоза. В 4 часа 15 минут он вышел на связь с промежуточной станцией и сообщил, что нашел локомотив и немедленно возвращается назад за оставшейся частью поезда. Тут же были высланы специальные поезда, доставившие маршалов Соединенных Штатов, шерифов соседних округов, полицейских и ищеек. В самый короткий срок на месте происшествия оказались агенты секретной службы, почтовые инспекторы и лучшие эксперты, находившиеся на службе у правительства. Однако они были совершенно бессильны что-либо обнаружить. Скипидар, который мы использовали, лишил детективов возможности пустить собак по следу и установить точное место, где мы покинули локомотив и почтовый вагон, оказалось невозможно. Тем не менее, поиски не прекращались. Теперь они развернулись в более широких масштабах. Банки по всей стране были уведомлены о серийных номерах похищенной валюты. И то, что предвидел Муни, оказавшийся мудрее Уайта, вскоре произошло. Расчетная палата в одном из городов на юго-западе, куда отправился Уайт, уведомила Министерство финансов в Вашингтоне, что банкнота с одним из этих серийных номеров прошла через их ведомство. Министерство финансов отреагировало незамедлительно. В этот город были направлены 2 чиновника, чтобы докопаться до сути дела. Это были осторожные, опытные и талантливые сыщики. Они развернули расследование по всем направлениям, которые могли дать хоть какой-то результат, но так и не смогли обнаружить источник появления купюры, замеченной в расчетной палате. Тем не менее, они продолжали вести это дело. В конце концов, удача улыбнулась им. В один из дней молодая девушка пришла на почту, чтобы положить часть своего заработка на сберегательный счет в окно почтово-сберегательной кассы. Купюра, которую она предъявила, оказалась серийным номером из числа похищенных денег. Почтовый служащий, получивший четкую инструкцию отслеживать эти номера, тут же вызвал к окну 2 правительственных детективов. При опросе девушка пояснила, что получила эту купюру на машиностроительном предприятии в качестве части своей заработной платы. Оба детектива немедленно отправились в эту компанию. Они выяснили, что конкретно эту банкноту принес один из их водителей, который получил ее от человека по фамилии Уайт. Сыщики разузнали, что этот самый Уайт владеет механической мастерской в городе. Они не стали сразу устраивать Уайту допрос. Вместо этого они установили слежку за мастерской, пока им не представился случай очень внимательно рассмотреть Уайта. Данных для зацепки у них было немного, но им показалось, что по росту и телосложению он вполне подходил под описание одного из бандитов, составленное почтовыми клерками. Они тщательно изучили подписи на купюре и в итоге пришли к выводу, что те были нанесены резиновым штампом. После этого они опросили всех местных торговцев печатями, но не нашли никого, кто имел бы хоть какое-то представление о подобном штампе. Тем не менее, сыщики остались в городе и продолжили следить за Уайтом. Они ходили за ним по пятам из одного места в другое. И везде, где он делал покупки, детективы заходили следом за ним и требовали у лавочника купюру, которую только что сдал Уайт, отдавая взамен другую.
После этого они просили человека, у которого забрали банкноту, поставить на ней свою подпись, чтобы позже ее можно было официально опознать как полученную именно от этого человека, от Уайта. Таким способом они в конце концов собрали целый ряд купюр, чьи серийные номеры совпадали с номерами банкнот, похищенных при ограблении поезда. Однако это были все улики, которые им удалось добыть. В конце концов, когда расследование в других направлениях так и не принесло новых результатов, сыщики решили арестовать Уайта. И вот в один из дней они выследили его, когда он сел в трамвай возле своей механической мастерской. Когда Уайт сошел на остановке у какого-то торгово-делового центра в городе, они подошли к нему и спросили, действительно ли его фамилия Уайт. Он ответил утвердительно. Тогда они попросили его пройти с ними, чтобы помочь в расследовании дела о подделке документов. Уайт весьма охотно ответил, что будет рад помочь им всем, чем сможет, и пойдет, если они настаивают, но сам он ничего не знает ни о каких подделках. Его привели в кабинет детективов, который располагался в здании почтамта. Здесь его обыскали и обнаружили при нем пачку тех самых похищенных банкнот. Все они были выпущены одним и тем же банком, что выглядело особенно подозрительно, их серийные номеры шли строго по порядку. Когда Уайта спросили, где он взял эти деньги, он ответил, что выиграл их в покер у двух мужчин, которые заходили к нему в мастерскую несколько дней назад. Правительственные детективы не поверили в эту историю. Они долго беседовали с Уайтом, но его показания оставались непоколебимыми. Он подробно описал тех двоих, с кем играл в покер, в деталях пересказал их расспрос о работе, которую они хотели заказать его мастерской, указал точное время, когда все это происходило, и то, как именно они пришли к игре в покер. Имен этих двоих он не знал, но их приметы описал с величайшей точностью. Однако правительственные детективы по-прежнему сомневались и решили прибегнуть к старому, проверенному опыту. Они отвезли Уайта в тюрьму и заперли в камере. Затем они вышли, вернулись через служебный вход и устроились в месте, откуда могли незаметно наблюдать за человеком в камере. И здесь Уайт, теперь уже не шутку встревоженный, бессознательно поддался привычкам, которые приобретаются в подобных заведениях. Он заложил руки за спину и принялся мерить камеру шагами, 3 шага вперед, 3 шага назад, медленно, туда и обратно, низко опустив голову в глубоком раздумье. Правительственные детективы понаблюдали за ним несколько минут и вышли. По поведению Уайта в камере они поняли, что за его плечами уже должен быть тюремный срок. Детективы отправились на телеграф и разослали сообщения во все тюрьмы Соединенных Штатов, указав точное описание внешности Уайта и налета, в котором, по их мнению, он принимал участие. Вскоре пришел ответ от начальника одной из тюрем на северо-западе. Тот сообщал, что человек, подходящий под это описание, уже отбывал наказание за ограбление поезда. Теперь детективы твердо решили везти Уайта на север, где должен был состояться суд. Во время этой поездки Уайт сбежал из-под стражи конвоиров. Сам побег был совершен необычайно ловко. Все произошло без малейшей борьбы или шума. Уайт просто растворился в воздухе. Оба детектива ехали вместе с Уайтом в отдельном купе пульмановского вагона. Устройство таких купе знакомо каждому. Справа от входной двери во всю длину стены тянется диван. Сразу слева расположен туалет, а далее, тоже по левой стороне, друг напротив друга установлены 2 двойных сиденья, разделенных небольшим проходом. Уайт сидел на первом сиденье у самого окна, рядом с охранником. 2 правительственных детективов расположились на диване, прямо напротив Уайта. Около 10 часов вечера, как раз перед тем, как поезд должен был прибыть на станцию, один из правительственных детективов вышел из купе в коридор вагона.
Ему нужно было отыскать проводника, чтобы тот подготовил спальное место на ночь. Как только он вышел, второй детектив поднялся со своего места и встал в открытых дверях купе. Уайт, который до этого сидел, казалось, крепко спасая, медленно поднялся, зевнул, потянулся и не спеша направился к двери туалета. Главная дверь купе оставалась открытой. По своей конструкции она распахивалась внутрь и в открытом положении полностью перекрывала доступ к двери туалета. Сейчас эта дверь купе была открыта примерно наполовину, и в ее проеме стоял правительственный детектив. Уайту едва хватало места, чтобы протиснуться позади этой двери и добраться до туалета, но он намеренно и осторожно протиснулся туда, не вызвав ни малейшего подозрения. Прежде чем правительственный детектив успел обогнуть дверь купе, чтобы последовать за Уайтом, тот уже скользнул внутрь туалета, захлопнул дверь и запер ее на замок. Встревоженный детектив принялся колотить в стальную дверь и требовать, чтобы Уайт немедленно открыл ее. Ответа не последовало. Поскольку выломать эту дверь было невозможно, детектив приказал остановить поезд. Оставив охранника дежурить перед дверью купе, оба правительственных детектива выскочили наружу с противоположных концов вагона. Мужчины бросились навстречу друг другу вдоль той стороны вагона, где располагалось купе. Однако никаких следов Уайта они не обнаружили. И тут они поняли, что Уайт умудрился выбраться через узкое окошко туалета и спрыгнул с движущегося поезда. Теперь в распоряжении властей было точное описание внешности Уайта. Его разослали по всей стране, и началась очередная грандиозная охота на человека. Представители властей исходили из теории, что Уайт, как и любой другой разыскиваемый преступник, немедленно попытается покинуть страну. Уайт прекрасно это понимал и решил действовать с точностью да наоборот. Он выбрал самое приметное и, следовательно, самое последнее место, где детективы, ищущие преступника, догадались бы его искать. В конце концов, сыщикам удалось выследить его в Цинциннати. У них была его фотография, с которой отпечатали тысячи объявлений о розыске. Их расклеили на каждом вокзале и во всех общественных местах страны, разослали повсюду, в каждый город и каждому федеральному чиновнику. Но в Цинциннати след таинственным образом оборвался. Однако этому человеку, столь умному и изобретательному, не суждено было уйти от правосудия. В один из дней студент-медик из колледжа на Среднем Западе обратился к местному почтовому инспектору. Он сообщил, что видел расклеенный по всей стране плакат с описанием Уайта и заметил поразительное сходство подозреваемого со своим сокурсником по колледжу. За поимку преступника полагалась награда в размере $1000, и студент очень хотел получить эти деньги. Он внимательно изучил приметы, указанные на плакате. Одним из пунктов значилось, что у разыскиваемого треснут ноготь на большом пальце руки. Студент дождался удобного случая, чтобы рассмотреть палец своего подозрительного приятеля. Он обнаружил, что рука мужчины полностью соответствует описанию: рубец, проходящий по всей длине ногтя большого пальца левой руки, ноготь большого пальца, судя по всему, был глубоко рассечен, и рубец остался в виде шрама, третий палец левой руки слегка искривлен и не гнется. Почтовый инспектор немедленно уведомил правительственные службы. За подозрительным студентом установили слежку, в нем опознали Уайта и тут же арестовали. Его повезли на север, но на этот раз с соблюдением всех возможных мер предосторожности и приковав наручниками к конвоиру. Там он предстал перед судом по обвинению в ограблении, был признан виновным и приговорен к 25 годам заключения в исправительной тюрьме. Так закончился путь Уайта. Финал же Муни оказался куда более авантюрным и зрелищным.
Мелвилл Дэвисон Пост, сыщик секретной службы, глава 6. Конец Муни. Странный злой рок, казалось, преследовал Уайта и Муни. Эти двое были, пожалуй, самыми искусными грабителями, когда-либо орудовавшими в какой-либо стране. И все же каждый раз какое-то непредвиденное обстоятельство, то, что они никак не могли предугадать, мешало им заполучить то огромное состояние, на которое они рассчитывали. Во время одного из первых ограблений, обыскивая вагон в поисках крупной партии денег, они пинками отбрасывали в сторону свертки, завернутые в старые газеты. А ведь именно в них и находилось то самое сокровище, которое они искали. Единственным же уловом той ночи оказалась незначительная сумма денег, собранная из скрытой заказной корреспонденции. Запечатанные пакеты, которые Муни достал из сейфа в ту ночь, когда мы с ним столь театрально остановили курьерский поезд, при ближайшем рассмотрении оказались именными облигациями какой-то промышленной корпорации, направлявшимися на юг. Добыча же от последнего налета составила всего около $1000 мелкими купюрами. И вот, наконец, когда им удалось провернуть по-настоящему крупное дело, единственным результатом стали поимка Уайта и его тюремное заключение на срок, фактически равный пожизненному. Для Муни этот финал оказался не менее катастрофическим. Я часто задавался вопросом, кем на самом деле был этот человек и откуда он родом. Думаю, он побывал чуть ли не в каждой стране и был знаком практически с любым техническим новшеством, которое могло пригодиться в его ремесле. Он был искусным электриком, настоящим волшебником в своем деле. Директор цирка охотно возил его с собой, хотя у Муни почти не было прямых обязанностей. Но то мастерство, с которым он мгновенно чинил любую сломавшуюся механическую деталь, делало его бесценным сотрудником. Причем делал он это без малейших усилий, почти без предварительного осмотра, будто каким-то чутьем угадывал место поломки и тут же ее устранял. Я всегда считал, что будь у него хоть один шанс на равных, правительственные агенты никогда бы не смогли его перехитрить. Его погубил не чей-то хитрый план, а неизбежная трагедия самой жизни. В то время я мало об этом задумывался. Я был еще слишком молод, и происходящее не оставляло во мне глубокого следа. Все это казалось мне своего рода приключением, лишенным, как я тогда думал, каких-либо моральных последствий. Несколько недель я продолжал путешествовать с цирком, точно так же, как привык делать это раньше. Я помогал возиться с лошадьми. Мое исчезновение не вызвало никаких толков в труппе, где мое положение было, по сути, положением обычного разнорабочего. Я по-прежнему обожал девушку, которая скакала на белой лошади, и при каждом удобном случае заговаривал с ней. Должно быть, я совершенно не умел притворяться, потому что мое восхищение было заметно каждому. Мэгги ничего мне не говорила, она ни разу даже не упомянула Уайта или Муни. Но я часто ловил на себе ее взгляд, словно она видела во мне нечто не вполне понятное для нее, или же примеряла мою кандидатуру к какому-то плану, который ее очень занимал. Это были беззаботные и счастливые дни. Как ни странно, я совершенно не думал о последствиях этих приключений. Я не осознавал, что нахожусь в опасности перед законом или что то, что случилось с Уайтом, в любой день может произойти и со мной. Примерно через 2 недели Мэгги исчезла из цирка. Я узнал об этом на следующее утро от девочки, которую отдали под опеку одной из жен клоунов, угрюмой, сморщенной старухи. Ее муж, бывший душой цирка во время представлений, в обычной жизни был самым меланхоличным человеком, какого только можно себе представить, а его увядшая супруга, казалось, никогда не выходила из этого состояния уныния. Тогда же я узнал, что эта девочка не была родственницей Мэгги, как однажды намекнул Муни.
Эта странная, но практичная женщина удочерила ее, по всей видимости, взяв из какой-то больницы. Позже я узнал, что означало это исчезновение Мэгги. Она получила телеграмму от Муни, который оказался втянут в свое последнее приключение. Эта женщина ни в коем случае не была сообщницей Муни. Думаю, он вообще никогда не видел ее до того, как пришел в этот цирк. Я уверен, что между ними не было абсолютно никаких соглашений. Просто в крайности Муни обратился к ней, пожалуй, как к единственному человеку, о котором вообще смог вспомнить. Его настигла непредвиденная беда. После того, как все банковские билеты были подписаны и подготовлены к пуску в обращение, он оставил Уайта на юге. Он был убежден, что план, которому собирался следовать Уайт, приведет того к несчастью. Муни очень четко предсказал, что именно произойдет, и оказался прав. Он не верил заверениям Уайта и не собирался подвергать себя риску подобной катастрофы. Он отправил свои деньги в один из городов на юго-западе и сам поехал вслед за ними. Я не знаю, намеревался ли он перебраться в Мексику или же планировал, чтобы правительственные агенты, которые могли его искать, в итоге вышли на его след именно в том направлении и на этом основании решили, что он пересек южную границу. Это было бы вполне в характере этого человека. Как бы то ни было, факт оставался фактом. Проложив этот ложный след в сторону южных территорий, он внезапно повернул назад и отправился на север. Деньги он вез с собой в дорожной сумке. Но здесь, в одном из северных городов, его настигло несчастье, которое не мог предвидеть ни один человек и которому подвержены все, какими бы хитрыми или умелыми они не были. Он тяжело заболел и сразу же осознал всю серьезность своего положения. Он отнес дорожную сумку в транспортную компанию и отправил ее в Канаду на имя вымышленного лица. После этого он принялся искать жилье. В больницу идти он боялся, и все же, судя по последующим словам Мэгги, Муни уже тогда, в первые же часы болезни, был уверен, что его карьере пришел конец. Муни без труда нашел то, что искал, но здесь он столкнулся с одной из тех необъяснимых причуд судьбы, для которых, кажется, нет разумного оправдания. Была ночь, когда Муни вышел из КЭБа и с чужой помощью добрался до выбранной им комнаты. Будучи поглощенным своей болезнью, он не слишком внимательно разглядывал человека, который содержал этот доходный дом. Но утром, когда хозяин поднялся к нему в комнату, Муни мгновенно его узнал. За много лет до этого в ограблении, в котором участвовал Муни, фигурировал почтовый клерк, немец по происхождению. Не раз, когда Муни бывал в настроении повспоминать прошлое, я слышал его рассказы об этом нелепом человеке, бледном, тихом немце, который буквально оцепенел от ужаса, когда бандит ворвался в почтовый вагон. Из-за дикого испуга этот человек физически не смог выйти наружу, когда почтовым служащим под дулом пистолета приказали покинуть вагон. Он сидел на полу с открытым ртом, судорожно сжав руки. Муни обычно смеялся над этим, над тем, какое смехотворное зрелище представляло собой это существо, и над тем, как он сам тогда поступил. Он натянул пустой почтовый мешок на голову и плечи этого человека, и так его там и оставил. И именно в таком виде его нашли 3 часа спустя, когда поезд прибыл в один из центральных городов Запада. Немец даже не пошевелился, и почтовый мешок все еще оставался натянутым на его плечи, когда железнодорожники на станции вошли в вагон. После этого случая над мужчиной так смеялись, что ему пришлось уйти со службы, и он брался то за одно дело, то за другое, пока, наконец, судьба не привела его в этот пансион, чтобы он встретил Муни, когда тот приедет больной на наемном кэбе. Муни, как я уже говорил, узнал этого человека мгновенно. Сам же хозяин дома вряд ли мог распознать в своем больном жильце того внушавшего ужас бандита.
И все же он посматривал на Муни как на кого-то, кого он уже где-то видел, и налетчик понимал, это лишь вопрос времени, когда хозяин вспомнит, кто перед ним. Впечатления, вызванные сильным испугом, на редкость долговечны и яркие. Было очевидно, что в памяти этого человека запечатлелся точный образ того, кто поверг его в такой жалкий, животный ужас. Каждая деталь этого образа оставалась кристально четкой. Время не стирает подобные воспоминания. Хозяину нужно было лишь мысленно связать свои ощущения от этого постояльца, которого он где-то видел, с личности налетчика, напугавшего его до полусмерти. Именно тогда Муни и отправил телеграмму Мэгги. Он попросил немца отнести ее на почту, а сам стал ждать ее приезда. Врача он вызывать не стал. Он прекрасно понимал, что смерть уже близко. Муни подхватил стремительную, смертоносную пневмонию, которая в то время опустошала страну подобно чуме. Мэгги приехала в город тем же вечером, и Муни объяснил ей, что нужно делать. Он указал на то, что немец, содержавший этот доходный дом, уже догадался, кто он такой, и за домом теперь следят. Муни заметил окно на противоположной стороне улицы, позади парикмахерской, где штора всегда была опущена. Окно было видно прямо с его кровати. Наблюдая за ним, он заметил, что эта штора время от времени шевелится. Он внимательно следил за окном и однажды увидел мужскую руку. Для человека вроде Муни этого было более чем достаточно. Он окончательно убедился, что немец узнал его и сообщил об этом в полицию. Он рассказал обо всем Мэгги, когда она вошла. Теперь она знала, что за ней будут следить, как только она выйдет из дома. Муни в точности проинструктировал ее, что именно она должна сделать. Было около 5 часов вечера. Вскоре Мэгги вышла из дома, и за ней, разумеется, тут же установили хвост. Она шла по улице, пока не наткнулась на кабинет врача. Девушка позвонила в звонок и вошла внутрь. Для агента в штатском, который не выпускал ее из виду, эта цель показалась вполне логичной. Именно так и должен был поступить человек, которого вызвали к постели больного, немедленно отправиться за доктором. Однако Мэгги пришла туда вовсе не за врачом. Ей нужна была возможность позвонить в офис транспортной компании в Канаде и дать указание отправить сумку обратно в этот город. Если бы доктор оказался на месте, она бы проконсультировалась с ним по поводу состояния Муни и попросила разрешения воспользоваться его телефоном. Если бы его не оказалось, она попросила бы о той же услуге, сказав, что вернется позже, когда доктор будет дома. Так и случилось. Врача дома не оказалось, но человек, дежуривший в приемной, разрешил Мэгги воспользоваться телефоном. Она позвонила в транспортную компанию в Канаде и распорядилась вернуть сумку обратно. Оставив слуге деньги, чтобы оплатить телефонный разговор, она вышла на улицу. Это была очень хитрая уловка. Сыщику, который следил за ней, даже в голову не пришло, что стоит зайти в кабинет врача и расспросить, что она там делала. То, чем она могла там заниматься, казалось слишком очевидным. Поэтому он преспокойно проводил ее взглядом обратно до доходного дома и продолжил наблюдение за зданием из-за занавешенного окна позади парикмахерской. Мэгги осталась с больным на всю ночь. Она тщетно пыталась уговорить его вызвать врача или разрешить ей воспользоваться какими-нибудь простыми подручными средствами. Муни знал, что умирает. Он ни капли не верил, что ему хоть что-то может помочь. Единственное, что его заботило, чтобы Мэгги в точности исполнила его указания. Утром она снова вышла из дома. И за ней снова пошел хвост, впрочем, как и за любым, кто входил в это здание или выходил из него.
На этот раз Мэгги направилась в ближайшую аптеку, примерно в 3 кварталах отсюда, на углу улицы. Она вошла внутрь, заговорила с фармацевтом, а затем прошла за прилавок в заднюю часть помещения. Сыщик, который наблюдал за ней с противоположной стороны улицы, вполне естественно решил, что она ждет, пока для больного приготовят какое-то лекарство. На самом же деле Мэгги сказала продавцу, что упаковывает вещи для переезда, и ей нужны пустые коробки. Коробки лежали в подсобке, и аптекарь разрешил ей пройти назад и выбрать все, что понравится. Она прошла вглубь, вышла через заднюю дверь в соседний переулок и взяла такси до железнодорожного вокзала. Детектив тщетно ждал ее появления. Когда она так и не вышла, он наконец зашел внутрь и понял, что произошло. Но было уже слишком поздно, чтобы ее догнать. Мэгги приехала на вокзал, забрала дорожную сумку, положила ее в такси и отправилась выполнять оставшуюся часть указаний Муни. Сыщик тем временем позвонил в управление и поднял тревогу. Полиция тут же принялась расставлять привычные сети, чтобы перехватить Мэгги, а заодно офицеры решили арестовать самого Муни. Теперь они были убеждены, что болезнь налетчика — всего лишь инсценировка. Спустя несколько минут детектив и 3 полицейских внезапно ворвались в комнату. Муни сидел в постели, облокотившись на подушки, и тяжело хрипел, это была последняя стадия пневмонии. Муни с трудом писал что-то огрызком карандаша на чистом листе блокнота. Полицейские наставили на него оружие. Муни посмотрел на них со странной, мертвенной усмешкой. «Вы как раз вовремя», — произнес он, «чтобы стать свидетелями моего завещания». Он протянул руку, держа лист бумаги кончиками пальцев. Изумленные стражи порядка взяли листок, подошли к окну и в полном ошеломлении прочитали следующее. «Я, Джон Муни, находясь на крае могилы, настоящим составляю свое последнее завещание. Поскольку правительство Соединенных Штатов Америки с нежной заботой, превосходящей заботу друзей или родственников, уже долгое время изо всех сил стремится обеспечить меня едой, одеждой и всем необходимым для жизни. Посему в знак искренней признательности я настоящим завещаю упомянутому правительству Соединенных Штатов Америки $51 000 в банковских билетах, которые я распорядился доставить сегодня федеральному окружному прокурору этого города. Уповая на то, что правительство Соединенных Штатов Америки, столь высоко ценившее меня при жизни, пребудет в столь же доброй памяти обо мне и после моей смерти. Подпись Джон Муни. Только теперь они осознали, что человек находится в самом предсмертном агонизирующем состоянии. Он умирал точно так же, как и жил, с циничным пренебрежением ко всем вокруг. И его самые последние слова полностью соответствовали его натуре. Он прохрипел: «Передайте им. Никаких цветов». Голос его прерывался, он задыхался и заикался. Тем временем Мэгги приехала на железнодорожный вокзал, забрала возвращенную дорожную сумку и на такси отправилась в офис окружного прокурора, точно так, как распорядился Муни в своем завещании. Но там она не стала выполнять его указания до мельчайших подробностей. Мне бы очень хотелось вписать в эту историю, будто именно Муни на смертном одре придумал тот шаг, который сделала Мэгги, но это было бы неправдой. Сам он думал лишь о циничной шутке, которую пытался провернуть перед смертью. О ком-то другом думала именно Мэгги. Что именно она сделала, станет ясно чуть позже. Прошла, наверное, неделя, когда в палатку для лошадей вошел мужчина. Он направился прямо ко мне, словно мы были старыми знакомыми. «Здравствуйте», — сказал он. Его приветствие было настолько радушным, что я, хоть и не знал его, протянул руку для рукопожатия.
Но вместо того, чтобы пожать мою ладонь, как я ожидал, он схватил ее и резко перевернул тыльной стороной вниз, чтобы рассмотреть ладонь. Там все еще был отчетливо виден красный след от ожога. Я получил его, схватившись за раскаленный железный поручень в ту ночь, когда мы спускались с тендера в кабину локомотива во время нашего последнего налета. Мужчина, казалось, удивился, словно нашел подтверждающее доказательство, в котором до этого сомневался. Он оглядел меня с ног до головы. «Да ты же совсем мальчишка», — произнес он. «Как же тебя угораздило ввязаться в это дело?» Теперь уже пришел черед удивляться мне. Я осознал, что этот человек — представитель закона, и что я, наконец, каким-то образом угодил в лапы правосудия. Все это казалось настолько невероятным, что я даже не попытался ничего ответить на его вопрос. Он велел мне идти за ним, и я, не говоря ни слова, надел шляпу и покорно пошел. В тот день цирк давал представление в довольно крупном городе. Мы сели в трамвай и доехали до почтамта, большого белого здания в самом центре общественной площади. Поднялись на лифте на 2-й этаж. Мужчина повел меня по узкому коридору и завел в совершенно пустую комнату. Здесь он велел мне ждать, а сам скрылся за дверью, ведущей в соседний кабинет. Какое-то время я оставался в полном одиночестве. До меня доносились звуки города, но мне казалось, будто я нахожусь в каком-то заброшенном месте, вдали от всех людей. Наконец арестовавший меня служащий вернулся, открыл дверь и попросил меня войти. Сам же он закрыл за мной дверь и вышел обратно в коридор. Я оказался в просторном, залитом солнцем кабинете. Там стоял стол, на котором лежали несколько книг в кожаных переплетах, какие-то сложенные бумаги в обложках и разбросанные листы с письменными заметками. Рядом стоял стул, на котором кто-то только что сидел. Затем я увидел и второго человека в комнате. У окна стояла крупная фигура. Это был высокий, широкоплечий мужчина с густыми седыми волосами. Он смотрел вниз на улицу, но теперь повернулся ко мне. Его лицо озарилось дружелюбной, лукавой улыбкой. Эта улыбка стала еще шире и в конце концов переросла в веселый смешок. «Так вот ты какой, отчаянный грабитель поездов», — произнес он. «Что ж, присаживайся, господин налетчик, я хочу немного с тобой побеседовать». Я растерялся, как ребенок, робко присел на стул и чинно сложил руки на коленях. Должно быть, я представлял собой нелепое зрелище. Огромный, переросший свои годы мальчишка, который чувствовал себя так неловко, будто его фотографировали для мамы. Мужчина подошел и сел в свое кресло. Он оперся локтями о стол и посмотрел на меня поверх стопки книг. «И все это действительно правда?» — спросил он. «Да, сэр», — ответил я. Конечно, я понимал, о чем он говорит, хотя он и не стал ничего объяснять. «Что ж», — сказал он, — «это просто невероятно. В это совершенно невозможно поверить». Затем он поднялся со своего места и стал ходить по комнате. «Мальчик мой», — произнес он, — «ты связался с 2 самыми отъявленными жуликами в мире и участвовал в отчаянном деле. Как думаешь, что нам теперь с тобой делать?» «Я не знаю», — ответил я. Я все еще сильно смущался, и это были единственные слова, которые я смог из себя выдавить. Крупный мужчина остановился, засунул руки в карманы и посмотрел на меня. «Вот и я не знаю», — сказал он. Затем он продолжил: «У тебя есть мужество, надежное, крепкое мужество. Это качество встречается в мире довольно редко. Слишком редко, на мой взгляд, чтобы бездумно его уничтожать. Я собираюсь пойти на эксперимент.
Я не вижу причин, почему бы тому мужеству, которым ты обладаешь, не послужить на благо правительства, вместо того, чтобы быть направленным против него. Как думаешь, смог бы ты хранить верность нам так же преданно, как хранил ее этим двум беспардонным мошенникам? Он не стал ждать моего ответа, а продолжил: «Преступление всегда терпит крах», — сказал он. Еще ни одному человеку не удавалось уйти от возмездия. Каким бы умным он ни был, всегда найдется слабое место, где его планы развалятся. Рано или поздно всплывает что-то такое, от чего он совершенно не в силах себя защитить. Это происходит настолько неизбежно, что кажется, будто во Вселенной существует некая сила, твердо намеренная поддерживать справедливость. Сила, которая противостоит любым преступным замыслам и всегда работает на уничтожение преступника, точно так же, как она уничтожила Уайта, и точно так же, как она уничтожила Муни. Он говорил так, словно рассуждал сам с собой, но эта сила не ведет себя так, будто хочет уничтожить тебя. Я полагаю, что взгляд человека на подобные вещи должен быть последовательным. Если предположить, что высшая власть проявила себя ради окончательного уничтожения этих двух закоренелых преступников, то нужно также поверить, что и то, что произошло ради твоего спасения, случилось по тому же замыслу. Он снова принялся ходить по комнате, засунув руки в карманы и приподняв подбородок, словно погрузившись в размышления. «Что ж», — произнес он, — «в любом случае я склонен понимать это именно так. Я собираюсь передать тебя Диксу для проверки в секретной службе. Нам предстоит схватить нескольких опасных радикалов, и твой опыт участия в налетах должен сделать тебя полезным помощником для Дикса. К тому же», — добавил он, — «мы в некотором роде связаны обещанием касательно тебя». Я ответил: «Да, сэр». Я все еще был смущен и изумлен до глубины души. Сидя так чинно на самом краешке стула, сложив свои огромные руки на коленях, я, должно быть, казался этому человеку невероятно нелепым, потому что он вдруг рассмеялся. «Хорошо, господин налетчик», — сказал он, — «прямо за дверью ты найдешь своих друзей. А когда поговоришь с ними, иди по коридору до самого конца здания. Дикс сидит в кабинете справа». Я неловко поднялся и, пятясь, вышел из комнаты через дверь позади себя. Лишь долгое время спустя я узнал, благодаря чьей помощи все эти события воплотились в жизнь. Когда в день смерти Муни Мэгги принесла дорожную сумку с похищенными банковскими билетами к окружному прокурору Соединенных Штатов Америки, она не стала отдавать их сразу, как велел Муни. Вместо этого она воспользовалась преимуществом ситуации, чтобы полностью вытащить меня из этого грязного дела. Я не знаю всех подробностей. Но, судя по всему, в то утро она полностью обсудила все дело с федеральными властями. Она рассказала о моих отношениях с этими двумя налетчиками, о том, как я во все это ввязался и как меня увлекло течением. А затем она пообещала передать им деньги при условии, что правительство гарантирует мне неприкосновенность. В то утро этот вопрос был поднят и подробно обсужден. Все закончилось тем, что Мэгги получила обещание: если все окажется именно так, как она описала, меня не привлекут к ответственности за те дерзкие преступления, которые совершили эти люди. На самом деле она была очень умелым человеком и провела это дело с огромным умом. В прокуратуре были поражены, обнаружив, что деньги находятся в сумке, которую при ее появлении приняли за обычный личный багаж. И они были изумлены, когда поняли, что я, по сути, всего лишь тот самый крупный, неуклюжий и легкомысленный юноша, каким она меня и описывала, точно так же, как они удивились, обнаружив подтверждающий ожог на моей руке. За дверью кабинета я встретил Мэгги и мою сказочную возлюбленную.
Девочка была в слезах, а вот Мэгги представляла собой суровую фигуру. Ее маленькие сморщенные уши плотно прилегали к голове, маленькие черные глаза-бусины и жесткие черты лица делали ее точь-в-точь похожей на дьявола, которым она, конечно же, не была. «Можешь поцеловать ее только один раз», — скомандовала она. Я стоял как во сне, но девочка сама подошла, обвила руками мою шею, и я поцеловал ее. А затем, сквозь розовую дымку, окутавшую для меня весь мир, Мэгги вклинилась между нами. «Довольно», — отрезала она. «А теперь ступай работать и сделай из себя человека, а через 3 года мы к этому вернемся». И я пошел по коридору к Диксу, в кабинет на правой стороне. Вот так Уокер и попал в секретную службу Соединенных Штатов Америки. История его восхождения по службе здесь не описана. Если вам захочется услышать ее, спросите его очаровательную супругу, чьи воспоминания восходят к тем временам, когда огромный купол цирка Шапито был для них королевством романтики. Однако в следующих главах вы найдете рассказы о некоторых полных тайн приключениях, которым он со временем оказался причастен.